Oh Ми з тобою, друже, вступаємо в Різдвяний піст, який починається 28 листопада і триватиме до 7 січня, до світлого Різдва Христового. Піст це особливий час для християнина. Рождественський пост, як і всі інші пости, це средство для очищення душі, тому що чоловік состоит не тільки з тела, а у нього є безсмертна душа. И если мы встречаем какой-то праздник, обычно, даже день рождения близких людей, то мы к нему готовимся. А если это не религиозный праздник, не церковный, то ходим в магазин, покупаем продукты, там наводим порядок, вот в квартире, да, готовим что-то, чтобы встретить гостей. Но это если человек только плоть, но он еще есть и душа, которая вещь бессмертная. И все церковные праздники, они говорят о том, что нас ожидает всех вечность. И она зависит от того, успеем ли мы за эту жизнь вот, соединиться с Богом, который сейчас вот мы готовимся встретить, Его Рождество, и поэтому должны приготовить свою душу. И вот пост – это средство для того, чтобы очистить свою душу в молитве, в покаянии, в воздержании, которое приобретается посредством поста. И он, рождественский, как и любой другой пост, он готовит к какому-то празднику. Этот нас готовит к празднику Рождества Христова. И все знают в мире, что такой праздник существует. Отношения могут быть людей по-разному, но христианин всякий, чувствует, что ему нужно что-то сделать для того, чтобы праздник встретить радостно, для того, чтобы праздник встретить с чистой душой, с чистой совестью. Вот для этого существует пост, и, конечно, ему нужно вот на как-то готовиться, и настроиться, чтобы потом идти, и это определенное христианское аскетическое делание. Аскетичные труды неможливы без допомоги Божией и без радости осмысления поединения с Богом. Христос в вчера, сегодня и во веки тот же. Вот это слова Евангелия. И изобилие дает человеку и мир, и радость. Даже мы призваны к этому. Апостол Павел говорит, радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите. Все есть воля Божия о вас, о Христе Иисусе, Господе нашем. И зависит от человека, сколько он может ее почерпнуть. И вот как мы говорили сейчас, что после этого есть приготовление, очищение души, сердца. То есть если наш разум, наше сердце занято суетными какими-то делами, то там места для Христа нет, и для радости духовной. И поэтому для нас оно может пройти, праздник незаметно. Вот как вроде бы ничего не было. Вот. Так же как человек, если он действительно к обычному празднику простому не готовится. Вот он в рабочей одежде, ничего не предпринимает, у него что там было, какой-то дата или не было, её, она вот для него незаметна. Так и в духовном плане. Если человек не готовится, то для него оно пройдет, и никакого он ничего не ощутит. Но если он понимает важность тех событий, которые он должен переживать, вот, и готовится к ним, то тогда по мере очищения сердца он и будет иметь благодать. То есть сколько трудов вложит, такое и будет ему вот отдача. Так как и даже в обычных житейских делах. Если человек потрудится, вот, возделывая какой-то свой огород, то там потом приносит он плоды, и он радуется, да, доделится даже со своими близкими, он какой хороший у меня там урожай, даже на какой-то дачном небольшом участочке. Вот. А если он не потрудится, что там, зарастется сорняком, засохнет, если не поливать, и в результате ничего, никому не показать, ни самому никакой радости, потому что все пропало. Вот так и душа, она требует труда, над, над нивой этой души надо трудиться, работать, и пост для этого самые вот, хорошее средство». Резвяный пист мая еще одну назву – Пылыбевский, на честь апостола Пылыба. Фактически начало и с 1166 года так установлено при патриархе Константинопольском Луке, вот что именно 40 дней стали рождественский пост соблюдать, и поэтому попало это на заговение на день апостола Филиппа, и поэтому назвать Филиппом. Конечно, Филипп апостол, как и другие апостолы, проповедовал Христа, и были какие-то у него свои особенности. Вот. И вспоминается он особенно с насыщением пяти тысяч пяти хлебами Христом. Вот именно вспоминается за того, что он был очень долгое время такой ну, мирской человек. То есть он никак не мог постичь Божественную сущность Христа Спасителя. И поэтому Господь Его мудро так приводил. Вот, и в том случае Филипп говорит, как же ж для этих людей накормить? А Филипп говорит, ну, говорит, тут и на 200 динаров, говорит, хлеба, если купим, то им не хватит. И Христос тут же благословляет хлеба, разделяет и насыщает всех 5000. Для того, чтобы этот Филипп понял, что рядом не просто человек, а Бог воплотившееся Слово. Вот. И, ну, поэтому, конечно, его вот, имя какое-то, наверное, налагает и на Филиппа Пост какую-то свою вот, такую отпечаток, наверное, да, его жизнь, которую дальше он проповедовал Христа и пострадал за Христа, был распят в Малой Азии, исповедуя и проповедуя веру Христову, воскрешая даже мертвых. І обращає множество людей к вірі в Христа. Вот поэтому і називається он Филиппов. Різдво Христово одне з найсвітліших і дивовижних свят, і може торкнутися серця і невіруючої людини, і осяяти її душу світлом божественної радості. Кожен чоловік взагалі в свою стіпінь і віри. І... какого-то, наверное, даже познаний, или, или религиозных, или даже просто интеллектуальных. Он, конечно же, причастник жизни, потому что э, мо можно говорить, что я э, там вне какой-то там живой религиозной среды, да, но так или иначе мы вынуждены сталкиваться с законами, вот духовными в том числе. И э, это очень существенно, что много людей вот имеет возможность сейчас свободы быть вне какой-то, как говорится, системы, но все равно они где-то стоят, потому что вакуума духовной жизни не бывает. И если человек сам не читает какую-то литературу, да, не открывает Евангелие, вот, то, наверное, ну, возникают такие проблемы, что он не видит, не понимает. Вот, но если он хотя бы чуть-чуть прикоснется к, к даже простым каким-то там классической литературе, или даже простым рассказам, которые приводятся детям в пример. Вот есть даже житейские такие рассказы, что было два человека, один из них верующий, а другой, как он говорил, неверующий. И он, ну, они дружили, и он пригласил его к себе на день рождения. Ну и Праздник пришел, пришел вечер, праздник продолжался, и в его саду зажгли фонарики такие разноцветные. Вот. И его друг говорит: Ой, как красиво! Говорит, у тебя фонарик! А кто их говорит, так красиво разместил? И тут его друг, который церковный человек, взглянул на небо и говорит: А кто так красиво разместил светило говорит, на небе? Ну и друг неверующий понял, что это к нему относится. И он, ну я не знаю, но вот я считаю, что они сами там разместились. И этот говорит ему, фонарики говорят тоже сами разместились. То есть дает человеку понять, что не просто так, что в жизни есть промысл Божий. И, конечно, что каждый человек к нему прикасается, вот, даже там хотим или не хотим. Вот, но мы живем в этом промысле Божьем, хотим или не хотим, мы вечны. И каждый, совесть каждому будет об этом говорить. Вот, кто-то будет идти против и совести, чтобы ее не слушать, а кто-то прислушается и может это даже в первый раз сказать, нет, все-таки это праздник Рождества Христова, надо к нему приготовиться, очистить свою душу, попаститься, приобщиться с этих тайн Христовых, чтобы достойно встретить великий праздник Рождества Христова. Дай, Боже друже, нам з тобою мирно і благочестиво прожити Різдвяний піст і з радістю зустріти світле свято Різдва Христового. Слава Богу за все!